вашему вниманию предлагается мотоблок MotorSitch модель MB6D. Общие данные. Вес мотоблока 220 кг. Габаритные размеры. Длина 1720 мм. Ширина 830 мм. Высота 1150 мм. Ширина колеи регулируется с помощью переставления болтов на колесах. Ширина, возможно, 500, 600, 700 и 800 мм. Дорожный просвет при колесах 6х12 240 мм. На этом мотоблоке установлен дизельный двигатель «Вейма». Которые себя зарекомендовали на рынке Украины Уже на протяжении 6 лет Этот двигатель мощностью 6 лошадиных сил Объем 296 кубических сантиметров Частота вращения коленвала 3600 оборотов в минуту Дизельный, одноцилиндровый Возможна установка двигателя с электрооборудованием и без электрооборудования Трансмиссия Установлена трехвальная коробка передач, механическая с прямозубыми шестернями. Сцепление фрикционное, многодисковое, постоянно замкнутое. Число передач на мотоблоке 4 передачи вперед и 2 назад. Так, главная передача коническая с круговым зубом дифференциал шестеренчатый конический с двумя сателлитами принудительной блокировки вот этим вот рычагом конические передачи в редукторе с цилиндрическими промежурами шестернями внутреннего зацепления Колеса установлены на мотоблоке 6 на 12. Также установлены утяжелители. Рулевое управление штанговое, регулируемое по горизонтали и по вертикали. На шлицевых шайбах Вал отбора мощности включается-выключается. Частота вращения 1000 оборотов в минуту. Шлицевое соединение эвольвентное. Такая заглушка предусмотрена. Скорость движения вперед от 2 до 16 км в час, назад от 2 до 4.